Всем привет, господа! Я думаю, многие уже догадались, о чем будет видео. Расположенные коробочки и маски на столе. Сегодня, да, будет видео о глазах. Все мы знаем, что глаза даются человеку раз в жизни и на весь срок жизни. И их нужно беречь. Особенно сварщикам. Разговор будет о защите глаз сварщика. Многие мужчины имеют в хозяйстве сварочный аппарат. Не только кто живет в квартире, но и те, кто на дачах и собственных домах. Это уж, можно сказать, даже обязаловка. Ну, естественно, у кого руки из плеч растут. Сварочный аппарат, сами знаете, для чего нужен. Там машину подремонтировать, там ворота, калитки переварить, там еще что-нибудь сделать по хозяйству, какой-то мангал сварить или еще что-то, приспособа какую-то. Очень нужная вещь. Итак, ближе к делу. Ну, чтобы сварщику защитить глаза, нужно, как правило, либо очки, либо маска. Все мы знаем, что раньше люди пользовались просто темными стеклами, которые расположены были там в масках и в очках. И чтобы начать сварку, нужно было приоткрыть маску там или очки чуть-чуть, увидеть предмет, который нужно сварить, там примерно нацелиться электродом, даже, может быть, там стукнуть, пару раз, чтобы пошла искра, и потом уже опускаем забрало маски или очки и варим. И в результате мы получаем удар кувалдой по глазам, по сетчатке, скажем так, с арматом. Потому что произошла вспышка, а мы не прикрылись. И вот уже много лет производитель выпускает, насчет очков не знаю, думаю, тоже, наверное, есть. Ну, маски хамелеона выпускаются. Работают они, как только появляется яркий свет, затемняется стекло. В них стоит электроника и, соответственно, батареечка, которую время от времени нужно менять. Я вот приобрел такую маску Deca WM35 к своему сварочному аппарату. Сварочный аппарат вы сейчас можете видеть, какой он у меня. У меня вот такой сварочный аппарат от известной фирмы Telvin. Вот Telvin. Модель Technomic 210 Dual Synergy. Чем он хорош? Ну, мощность достаточно большая. Можно варить проволокой, как порошковой, но не используя газ. Можно использовать газ, подключить газ. Компьютеризирован, как для профессионалов, ну, также для новичков. Я как человек не профессионал, и вот поэтому я как бы его и выбрал. Тут все очень просто. Ну, там включать сейчас не буду. Заходим, короче, в меню, выставляем материал, там железо, алюминий, нержавейка и так далее, и толщину материала. Ну, протяжку, скорость проволоки, протяжка, размер капли, вернее, ее конфигурация капли. Скажем, прямая, ну, шов капли будет прямой, выпуклый, либо вогнутый. Ну и все, и делов-то, Токи напряжения он уже выставит сам. То есть вообще элементарно все. И все, и варите, Ну вот как бы так. Я его поставил на тележку, чтобы удобнее перекатывать было. Прикрепил ремнями. В общем, все будет.
Почему я приобрел эту маску? Ну, как бы фирма, можно сказать, с именем. У меня есть зарядное устройство для автомобиля. Может быть, попозже сделаю обзор. Поэтому не хотелось покупать ноунейм, но без имени какую-то маску китайского производства и так далее. Ну, вот купил маску от макаронников. И, в принципе, доволен. Объясню почему. Достал я ее вчера и хотел подварить кое-что. Смотрю, у меня светодиодик мигает там. Ну, не так часто, но там 5-10 секунд, я уже не помню, как он помигивал там. Ну, говорит о том, что села батареечка. Нажав кнопочку тест, вижу, что он вообще горит, то есть батарейка села. Простудилов инструкцию, ничего там не нашел. Еще раз убеждаюсь в том, что инструкции пишут, блядь, какие-то дебилы, которым насрать, как говорится, лишь бы она была. Потому что законы требуют, чтобы к товару была приложена инструкция, а какая, неважно. Владельцу фирмы тоже, видимо, насрать. Ему лишь бы товар был сделан, инструкция вложена, товар продавался бы, приносил прибыль и все. Поэтому инструкции пишутся непонятно как. И это не только к маскам относится, там к любому другому инструменту, блин, к той же, блин, мебели и так далее. Там без бутылки вообще никак не понять по этим картинкам, по описаниям. Так и здесь. Вот, в принципе, могу показать. Ну, в общем, маска вот так выглядит вблизи. Так, что у нас тут на боку-то написано? Ну вот, блин, работы выполняется ММА, ТИГи, ПАК, Гринт, это как его штрабление, сверление и так далее. МИГ, ну, модель, само собой, и порог затемнения. Ну, коробочка, само собой, там с описанием на нескольких языках, в том числе и русский. Ну, правда, по-русски там так написано, блин, сварочные маски с автоматического светофильтра. Коряво, правда, перевели. Ну, что делать, макаронники есть макаронники. Ну, что тут у нас еще есть такого написано-то? Ну, размер стекла, это вот этого вот защитного 100 на 60. Вернее, не стекла, стекло защитное, но да, вот это оно от всего, ну, от брызг, от сварки и от флекса, от камешков и так далее. Размера вот того самого стекла, которое затемняется, 10 на 60. Ну, оптическое стекло, да, клинвев, ну, прозрачность, да. Потом, что у нас тут написано еще? Велдинг, гриндинг, каттинг, сварка, штрабление, сверление и каттинг — это резко. Ну, дины, пороги затемнения, сенсор, 4 сенсора, скорость затемнения 1/10 секунды. Battery replaceable, батарейка заменяема, температура работы от минус 5 до плюс 55, ну и температура хранения минус 20 плюс 70. Ну и тут виды работ: ММА, ТИГ, МИГ, ПАК, Гринт. И все, в принципе. Так, внутри у нас шло, как обычно, все. Инструкция, она тут на несколько моделей. Так. 23, 31, 35, у меня 35. Ну, там языки, русский в том числе. Так, ну это я уже сам положил намордники, чтобы не дышать газами. Все мы знаем, блин, какой газ, блин, идет, и дышать не хотелось бы. Так, что тут еще я положил? А, ну это я уже тоже положил.
мундштуки для этого самого, для пистолетика, по которому проволока проходит. Так. Стеклышко в комплекте запасное. Это вот большое. Так, инструкция. Так, я сразу открою вот эту страничку и укажу вам, нюансы. Короче, переворачиваем маску. И вот здесь у нас лежит наше устройство, которое там отвечает за все. Сейчас я вот это обрамление головы сниму, чтобы было легче видно. Ну вот, в принципе. Достав вчера масочку, смотрю, у меня там вот этот светодиодик помыргивает. Вот так, периодически. Нажав кнопочку тест. Вот она. Так, на солнышке это видно будет. Отсвечивает все. Да, вот. Нажав кнопочку тест, светодиод полностью горит. Проблема была в том, что я, в принципе, не выключил маску. А ее можно отключить вот этим ползунком. Ну, тут регулировки, в принципе, есть. Они не влияют на это дело. Так. Против солнца встану. Шады — это острота затемнения. Ну, то есть сильнее, меньше, как бы так. Sensitivity, чувствительность. У меня тут уже немножко сбилось. Сейчас я поставлю, как у меня, в принципе, стоит. Пока я тут пальчиками лазил. У меня вот так вот, в принципе, у каждого свое, в принципе, и не обязательно под такие маски. Шады у меня на полностью, то есть полное затемнение, чувствительность на high, то есть максимальная, delay, задержка на минимуме. Ну и ползунок тут у нас, вверху weld, сварка, среднее положение cut, резко, и нижнее положение grind. Стробление, сверление такое. Если вниз перевести, то в принципе затемнение не работает, отключается, батарейка не тратится. То есть она лежит у вас там где-то, в коробке, в загашнике, там месяц, другой, год, все, батарейка не тратится. Если она будет в среднем положении, либо в верхнем, батарейка работает. И все, и расходуется. Ну вот я так и попал на батарейку, короче. Сейчас я вам покажу эти положения, как срабатывают. Так, камеру на солнце. Положение welding. Так, закрою ладонью. Отражение идет. Так, сейчас опущу вниз камеру. Осветлилась. Так, переводим маску сюда. Ну, вы видите, моргает, да? Да. То есть срабатывает затемнение. Так, среднее положение, кат, резко. То же самое. Провожу ладонью, прикрывая солнце, срабатывает затемнение. Ну и нижнее положение, стробление, сверление. Вот. Провожу рукой, ничего не меняется, стекло постоянно открытое, прозрачное. Так что отключайте ползунок, если у кого есть возможность переводить его в нерабочее положение, батарейку, в смысле, нерабочее положение, нерабочее положение стекло, соответственно, батарейка тоже отключится. Итак, простудировав инструкцию по замене батарейки, там ничего не написано вообще. Есть вот такие картиночки. Так, что у меня тут относится? Вот рисунок 5. Для моей модели 35. Нужно по этим двум стрелочкам отодвинуть две эти самые пластиковые заглушечки. Вот они тут. Вот. Раз, два.
Куда их нахер отодвинуть? Твою мать, конструктор, который написал инструкцию. Писатель тоже, твою мать. Некуда отодвинуть, блин, потому что здесь закрыто все, рамка стоит. Блять, других слов нету. Следующий рисунок. 6-й уже. Вот тоже для 35-й. Нажимаем вот эти тут, как щеколды такие. И тогда поднимаем вот эту плашку наверх и вынуть ее. Ну окей. Так, блин, солнце меня достало уже. Вот. Вот сюда ложим 2 пальчика и эту как бы щеколду, блин, опускаем вниз. Оп, есть. Все. Вынимаем эту самую все наше устройство. Вот. Вынимается. Так. Расскажу о своих мыторствах. Но прежде чем все это дело разбирать, я залез в всемирную паутину и никакой информации не нашел по этой модели. По деке WM35. Были всякие там китайцы, еще какие-то, я уже не помню. Короче, народ вот тоже добирался до этого блочка. Блочок был проклеен клеем. Хочу задать вопрос гребаным конструкторам. Нахуя проклеивать это дело, если нужно это будет все раздербанить, добраться до батарейки и ее заменить? Ну вот, народ там ножами, отвертками всякими колупал тут, блин, щель, добирался до батарейки и охуевал еще больше. Потому что батарейка была намертво прикреплена точной сваркой. Ну ладно, точную сварку там щелк, блин, и нахер контакты отлетели. Так назад ставим батарейку, блин, ее надо как-то приварить, припаять. Точной сварки точно практически ни у кого нету. Пайка, ну, там с флюсом, ну, еще как-то возможно. Не у всех тоже есть флюс. Это раз. Во-вторых, паяя, как паяется херово, батарейка нагревается. Соответственно, блин, теряет свои свойства, если вообще не убивается. Нахера это делать, блин? Неужели не проще поставить контактики, чтобы батарейку положили, захлопнули вот такими какими-нибудь крышечками, и все, и делов-то. И вот я готовился уже, в принципе, к этому маразму, но оказалось, макаронники, итальянцы, производящие вот эту масочку, оказались на высоте все-таки. Хоть и инструкция у них, блядь, написано по-ёбнутому. Сначала нужно было положить вот эти рисунки, которые лежат в 6-м. Рисунок номер 6. Надо было это 5 сделать. Рисунок номер 5. А вот это рисунок 5. Номер 6 сделать. Потому что сначала щеколду откидываем, достаем блочок. И только потом отодвигаем вот эти заглушечки, под которыми батарейки. Твою мать, макаронники. Короче, отодвигаю. Блин, мне еще сначала еще нужно рамочку снять вокруг. Уже, блин, обрадовался. Короче, она еще тоже, блин, сделана. Твою мать, руки оторвать. Переворачиваем рамочку. И что мы видим? Мы видим вот такие собачки. Сверху и снизу. Я надеюсь, вы видите, какие они большие. Миллиметров 3-4. Блять, неужели тяжело сделать, блядь, в 2 миллиметра, блин, собачки, чтобы, отгибая вот эту пластиковую рамку, верхнюю и нижнюю, можно было достать блочок, ни хера не сломав. Все мы знаем, что пластмасса с годами высыхает, и отодвигая вот на такое большое расстояние, на 4 миллиметра, есть риск, где все нахер сломать. Но я попытаюсь не сломать, покажу вам.
Сори, что я тут бегаю вокруг стола. Солнце светит, блин, ни хрена не видать в камере, отсвечивает. Короче, пытаюсь отогнуть этой собачки плоской отверткой, нежненько. Оп, зацепилась. Вроде как один край отходит. Второй. Хорошо еще тепленько как бы на улице. Поэтому пластмасса немножко разогрелась, и она более эластичная. Ну, вот так, в общем. Достал из рамки, оба-на, блочок. Вот. Так, забегу вперед. Скажу, что мне удалось реанимировать батарейку. Когда я вынул блочок, я увидел, что на нем есть вот солнечная батарейка. Так как я с техникой на «ты», в смысле с электроникой, то я прекрасно понимаю, что либо это муляж, либо это рабочий самый экспонат. Муляж — это во многих калькуляторах, сами знаете, стоит. Вроде как солнечная батарейка, на самом деле это муляж. То есть, поднеся на свет, там, на солнце, все равно калькулятор не работает, и на дисплее цифры ярче не показываются. Но макароники опять обрадовали меня. Оказывается, это все соединено в схему. И что я тут решил? Я решил это дело, отключив ползунок вниз, перевев, да, отключил стекло, отключив электронику, попытался поставить этот блок с солнечными батареями на солнышко. Поставил на подоконник, на солнечное окно, ну и забыл на день, чтобы зарядилось, попытался зарядить, короче. Сегодня достаю, и вуаля, светодиод не мигает, ну, когда я перевел ползунок там, в верхнее или в среднее положение. На кнопочку тест нажимаю, светодиод не горит, типа батарейка зарядилась. Но поверьте на слово, она была разряжена. Жаль, что я все это дело не разобрал, не померил тестером, насколько там был разряд. Так что вот, есть шанс, не разбирая, положить на солнышко и зарядить батарейки. Это раз. Во-вторых, но все-таки тема о том, как поменять батарейки, поэтому продолжим. Вынув из рамки, отодвигаем вот эти шпингалеты, и мы видим батарейку. Само собой, логично, что под второй тоже. Вот. Батареечка здесь у нас. Ну, японские, само собой, а может и китайские иероглифы. Литиум батарея. Литиевая батарейка CR2450, 3-вольтовая. Сейчас мы ее раздербаним и померяем тестером. Так, берем отверточку, сколупываем батареечку, вторую, видите? Так, видите, да. Макаронники положили контактики, то есть батарейки просто на контактиках, не на сварке. Опять плюс в их сторону. Так, включаем тестер. Ограничение 20 вольт, потому что предыдущие 2 вольта. Батарейки 3-вольтовые. Ну вот, что мы смотрим? 2,78. 2,88. В принципе, близко к 3 вольтам. И они работают. Можно положить еще, в принципе, на эту самую, на зарядку, скажем так, выложив на солнышко, и тогда напряжение будет больше.
Вот, ставим назад. В принципе, есть смысл их поменять. Купить можно любые другие батарейки. Они, в принципе, по размерам, ну, в смысле диаметр одинаковый. И самое распространенное, это все знают, наверное, батарейки CR2032, насколько я помню. Они по диаметру такие же, но они тоньше. Это довольно толстая. То есть ставим батарейку, чем больше емкость, тем лучше, дольше проработает. Емкость на них не пишут. Емкость можно определить визуально по толщине батарейки. Ну, как бы 2032, они такие, ну, средненькие, в принципе, по емкости, по средней толщине. Есть тоньше еще. Вот эти вот достаточно толстые, я такие вообще в первый раз вижу, блин, чтобы они такие таблетки были толстые. Ну, положите тоненькую батарейку, там 2032, будет быстрее разряжаться. Ну и чтобы сильно не болталось, что-нибудь подложите просто, и все, и делов-то. И можно использовать. Собираем назад. Запаковываем в эту самую. Так, как это у меня дело-то было, я уже не помню. Так, по-моему, это было вниз. Сейчас я... Да, вот так было. Вставляем одну сторону, ну и нежненько, чтобы не обломать, захлопываем вторую. Блять, руки оторвать этим конструкторам, блять, чтобы такие собачки здоровые не делали. Надо чем-то подцепить. Оп, есть. Захлопнулось. Ну все. Сейчас я немножко почищу от своих пальчиков и вставлю все это дело назад в эту самую в маску. Ну вот, отпечатки пальцев стер. Ложим блочок назад. Закрываем щеколду. Все. Готово. Так, осталось одеть забрало. Ну вот, забрало я одел. Продолжим. Итак, господа, что я хотел сказать вам хорошего? Да ни хрена. Производители, может быть, и делают хорошие вещи, но всегда в фирме найдется, есть такая поговорка, в семье не без урода, дебил, который, блядь, все испортит. В частности, писатель, который инструкцию составлял. Ну, а резюме, вывод, короче, покупайте все-таки сварочные маски фирмы Дека. Они сделаны качественно и никакого геморроя по замене батарейки. То есть нормально вынимается, если вы, в принципе, с умом подойдете к этому, а не смотря вот эту, блин, книжечку, которая написана на «Отъебись». Батарейки не приварены, не припаяны. Небольшое отступление, продолжение к видео. Я положил маску на солнышко. Ну, как бы окошко было у меня в тени, немножко, ну, предыдущее как бы заряжалось, поэтому зарядилось, вы видели, до какого уровня. Сейчас солнышко было отличным, все это дело лежало на солнышке, и я еще раз перепроверил, ну, правда, на видео это дело не попало, но тестер показал 3,19 одна батарейка, вторая 3,20 с чем-то.
То есть выше нормы. Но они, в принципе, новые батарейки тоже, они не 3 вольта. Они вот где-то так в районе 3,2, 3,25 показывают. Но все равно надо будет купить все-таки батарейки в магазине. Не знаю, найдутся или нет. Вот эта модель 2450, да, насколько я помню, да. Потому что везде, как правило, 2032 или еще более тонкие какие-то. Ну, можно 2032 положить, только ненадолго хватит. Так, заранее извиняюсь за звуки, блин, в видео. У меня тут все как, блин, не у людей. То электрички ходят, то самолеты летают, то, блин, соседи начинают траву косить. Все как-то не для видео. Поэтому поснимать видео на участке проблематично. Хорошо еще микрофон вот висит здесь, поэтому как бы звуки отсекает. Когда пользовался микрофоном на камере, то все попадало вот самое в видеотрек. Потом уже, когда на микрофон у меня там 5.1 стоит, то есть камера такая хорошая, объемный звук. Сейчас на него одел еще поролоновый самый шумогаситель. Тогда как бы меньше посторонних звуков стало попадать. Но все равно как бы прилетают. Вот сейчас первый день я сегодня решил попробовать вот такой внешний микрофон, подключив. Посмотрим, как оно будет вести себя. Ну, на этом все, я думаю. Давайте закругляться. Все мы знаем, как ставить лайки, дизлайки, подписываться на канал, поэтому повторяться не буду. Все, всем пока.